5000 тонн снега – это 300 грузовиков. В первую очередь, как говорится, остановочки пешеходные для людей, тротуары убираем. 600 дорожных рабочих, 400 машин снегоуборочной техники чистят Казань от снега. Утром прихожу 5 часов, пока не закончу, не ухожу. О ситуации в городе репортаж Вероники Гайнутдиновой. Рустам Минниханов подарил Азербайджану 3 автобуса татарстанского производства. Для нас большая честь, чтобы Татарстан тоже каким-то моментом к развитию. Сегодня основной день рабочего визита Раисы Республики в Азербайджан. Рустам Минниханов встретился с Ильхамом Алиевым, о чем говорили. Репортаж Алены Струминской. От звездных далей до наночастиц. Дополнительное финансирование все-таки было оказано. Академия наук республики подытожила свою работу. Один из лучших в стране. Чего удалось добиться в год научно-технологического развития, узнал Дмитрий Аренин. Это лишь часть того, о чем мы сейчас расскажем. Здравствуйте, это новости Татарстана, в студии Алия Хайрудинова. Прямо перед новогодними праздниками в Казани закрыли одно из популярных заведений – ресторан «Дали» на улице Московская. По данным управления Роспотребнадзора, причина такого решения – выявленное нарушение санитарного режима. Обнаружены бактерии группы кишечной палочки. Проверку начали после отравления одного из посетителей. Среди прочих нарушений, выявленных санврачами, в заведении не разделены маршруты готовой еды, сырья и посуды. Продукты хранились без сроков годности. Кроме этого, в ресторане работали сотрудники с истекшим сроком медкнижек. В результате он закрыт на 30 дней. На владельца заведения составлены протоколы. От комментариев в самом ресторане отказались. Управлением Роспотребнадзора по Республике Татарстан проведено санитарно-эпидемиологическое расследование ресторана «Дали». В ходе расследования были выявлены грубые нарушения санитарного законодательства. Также в исследованном образце смыва с объектов окружающей среды были обнаружены бактерии группы кишечной палочки. При нормативе не допускается, что свидетельствует о нарушении дезинфекционного режима. По материалам управления судом принято решение о приостановлении деятельности ресторана «Дали» на 30 суток. В течение этого времени они должны устранить выявленные нарушения. По истечении срока управлением выносится распоряжение о проведении проверки послуживших основанием для административного приостановления деятельности. В случае устранения всех нарушений деятельность возобновляется. Минувший ноябрь стал третьим самым теплым ноябрем в России за всю историю метеонаблюдений. Средняя температура превышала норму на 2,8 градусов. Об этом заявили в Гидрометцентре России. Как отметили, теплее ноябрь был только в 2013 и 2020 годах. Удивляет пока и декабрь. Сегодня татарстанские синоптики предупредили об ухудшении погоды. Метель, плохая видимость, сильный ветер и заносы на дорогах ожидают жителей. Всему виной северо-западный циклон, под влиянием которого оказался регион. Вследствие чего ожидают осадки и температурные качели. К примеру, завтра днем будет -6, в пятницу -22, в субботу потеплеет до +3. Снегоуборочные работы в Казани ведут в круглосуточном режиме. На улицах города заметно усложняется движение, а дворы становятся полосой препятствий для жителей. Именно там сложнее всего сейчас ситуация. В первую очередь чистят основные магистрали, автобусные маршруты и подъезды к социально значимым объектам. За сутки в Казани вывезли почти 5000 тонн снега. О ситуации в городе, который третий день находится в плену снегопада. Репортаж Вероники Гайнутдиновой. 5 утра вышла, работаю. Вот сначала толкаю по краям, потом вот по краям убираю лопатой. Рано утром, до обеда и ближе к вечеру в снегопад приходится выходить на уборку чаще, говорит Эльсия Сибгатуллина. Она работает дворником уже 30 лет, очищает двор на Имашева. Утром прихожу 5 часов, пока не закончу, не ухожу. Несколько раз в день убираю. Сначала чищу, потом вот реагент посыпаю. Во дворах ситуация, как всегда, сложнее. Если тротуары почищены буквально до асфальта, то проезжая часть выглядит так. На дороге снежная каша. Водители ездят с трудом. Парковки труднодоступные, пешеходы жалуются. Не везде можно пройти. За дома зайдешь, там уже, конечно, безобразие. Сугробы всегда никто не чистит, в принципе. Очень скользко бывает, очень тяжело ходить. Ну, погода, сами видите, снег-то снег. Дворник работает, слава богу. По улице шла сегодня, там очень тяжело было идти, конечно, по тротуару. Там, наверное, дворники не чистят уже.
Там другая служба чистит, там было тяжело. На Читаева дворникам помогает снегоуборочная техника, а еще неравнодушные жители. Зайнуле Нуруллину 72 года. Рассказывает, чтобы дома не лежать, тоже выходит с лопатой. Очень дёрзко выходим на работу. Пока люди проснулись, чтобы такой порядок был. Думаю, полежишь, потом не поднимешься. За сутки в Казани выпало 5 миллиметров снега. Уже ночью на дороге вышли 367 единиц техники. Они вывезли порядка 5000 тонн снега. И сегодня город очищают 610 дорожных рабочих и 400 единиц спецтехники. На основных улицах уборка идет в усиленном режиме. По всему городу можно увидеть спецтехнику. Наша техника сейчас работает, получается, на улице Ибрагимова. В первую очередь, как говорится, остановочки пешеходные для людей, тротуары убираем. А потом уже, получается, вывоз начинаем. С начала зимнего сезона в Казани вывезли больше 40 тысяч тонн снега. Израсходовали 10 тысяч тонн реагента и песко-соляной смеси. Как заверяют столичные власти, в городе продолжат борьбу со снегом, чтобы не допускать серьезных последствий. Дорожными службами в круглосуточном режиме ведется постоянная работа по обработке дорог противоуголовными материалами и разметанию снега. Особое внимание уделяется магистралям, путепроводам, развязкам, мостам. Расчищались как центральные дороги, так и тротуары, ведущие к станциям метро, остановочным площадкам, социальным объектам. Дорожные службы напоминают, припаркованные вдоль дорог автомобили мешают качественной работе техники ночью. Казанцев просят убирать машины, особенно в снегопады. О проблемных участках и замечания по уборке снега можно направить в систему «Открытая Казань» или по телефону, который видите на экране. Вероника Гайнудинова, Алмаз Зиадинов, ТНВ, Казань. Продолжая международная повестка, Рустам Минниханов сегодня с рабочим визитом находился в Азербайджане. Раис прибыл в Баку по приглашению азербайджанской стороны. Как стало известно сегодня, о визите договорились во время саммита БРИКС в Казани. Рустам Минниханов отметил, связи между нашими республиками активно развиваются и имеют потенциал для наращивания. Об этом Раис говорил с президентом Азербайджана Ильхамом Алиевым. Они провели личную встречу. Также в программе были посещения ряда предприятий, возложение цветов, деловые встречи. Обо всем по порядку. Алена Струминская. Почти 3 часа перелета, и самолет Казань-Баку приземляется в местном аэропорту. Рустама Минниханова встретили министр экономики Азербайджана Чингиз Джабаров и посол России Михаил Евдокимов. У делегации Татарстана насыщенная программа. Первая точка – свободная экономическая зона Алят. Это 138 гектаров, которые мы сейчас обустраиваем. Видите, идет строительные работы. Алят создали 4 года назад. Раису рассказали о преимуществах площадки, льготах, предоставляемых клиентам. Презентовали проект международного грузового аэропорта, показали логистический центр. Рустама Минниханова заинтересовал опыт Алят в сфере подготовки специалистов для предприятий. В ближайшее время здесь планируют открыть специальные образовательные учреждения. 3 автобуса собрали прямо под заказ. Рустам Минниханов передал для нужд территории, которые освободил Азербайджан, 3 автобуса «Солерс Атлант». Автомобили произвели в Татарстане, в особой экономической зоне Алабуга. Глава Минэкономики Азербайджана отметил, это один из символов дружбы между двумя народами. Для нас большая честь, чтобы Татарстан тоже каким-то моментом, к развитию на самом деле, у вас много задач и огромные ожидания людей. Знаете, вот надо оправдать ожидания людей. Из Алята гости отправляются в комплекс «Вечный огонь». На аллее почетного захоронения Раис возложил венок к могиле общенационального лидера Азербайджана Гейдара Алиева и цветы к могиле его супруги Зарифы Алиевой, родителям действующего президента республики. Посетил аллею шахидов. На ней похоронены жертвы Черного января и азербайджанцы, погибшие в Карабахской войне. А это первые секунды встречи с Ильхамом Алиевым в его резиденции. Они виделись 2 месяца назад в Казани на саммите БРИКС. Сегодня снова здороваются как давние друзья. Рустам Минниханов поблагодарил Ильхама Алиева за приглашение посетить Азербайджан. Как стало известно, договоренность об этом была достигнута во время саммита. Еще 2 месяца назад в Казани вы нас принимали. И все. Мы, кстати, договаривались, что встретимся в Баку. Завершаем год.
Рустам Минниханов напомнил, в последние годы связи между республиками заметно активизировались. В прошлом году товарооборот между Татарстаном и Азербайджаном составил $102 миллиона. За 9 месяцев 2024-го уже больше 80 миллионов. Раис отметил, важно наращивать торговлю по речным и морским путям, так как это направление сегодня почти не используется. Предлагают выстроить эту работу в рамках Волжско-Камского бассейна. Сегодня мы поговорим подробно о продолжении той дискуссии, которая у нас была в Казани в октябре. Наши команды работали активно. Также Рустам Минниханов поблагодарил Ильхама Алиева за поддержку татарской общины. В Азербайджане сегодня проживает порядка 18 тысяч наших соотечественников. Ильхам Алиев наградил Рустама Минниханова орденом Достлук. Его вручают за особый вклад в укрепление дружбы народов, за выдающиеся заслуги в установлении мира и стабильности между странами и регионами. Желаю успехов и процветания братскому народу Татарстана, подчеркнул Ильхам Алиев. Как отметили, теплые отношения между регионами зародились благодаря личной дружбе первого президента Азербайджана Гейдара Алиева и первого президента Татарстана Минтимера Шаймиева. Алена Струминская, Марат Саидгараев, ТНВ, Азербайджан. Из Баку Рустам Минниханов отправился в Бухару. Вечером Раис республики с рабочей поездкой прибыл в Узбекистан. Вместе с хакимом Бухарской области Батиром Зариповым он посетил площадку строительства промышленного парка «Бухарский комплекс развития промышленности». Татарстан консультирует коллег из Узбекистана при его создании. Вопросы развития промпарка Рустам Минниханов обсудил с Батиром Зариповым. Раис отметил, сотрудничество с Узбекистаном активно развивается, укрепляются торгово-экономические связи, осуществляются взаимные визиты. Президент Узбекистана Шавкат Мирзиёев в этом году посещал Казань дважды на Играх будущего и саммите БРИКС. Раис добавил, руководители наших стран уделяют особое внимание реализации новых проектов в Бухарской и Новоилийской областях. 845 миллиардов рублей инвестировали в Татарстан за 9 месяцев этого года. Рост составил 2%. За 10 лет объем инвестиций в экономику республики вырос более чем в 2 раза. Об этом сегодня сообщили на заседании клуба инвесторов. На встрече во главе с Алексеем Песошиным подвели итоги года. По размеру финансовых вложений республика на первом месте в Приволжском округе и на 6-м по стране. У нас привлекают крупный бизнес и способствуют развитию малого и среднего предпринимательства. Есть особые экономические зоны, территории опережающего развития, промпарки. Республика становится все более узнаваема в мире благодаря международным событиям. Например, БРИКС, Казань-форум, Ростки. Дорогие друзья, совместная работа с вами, инвесторами, является одной из приоритетных задач для нас. Нам важно не просто увеличивать количество инвестиционных проектов, но и обеспечивать инвестиционную открытость республики через создание благоприятного делового климата. Именно благодаря такому подходу экономика Татарстана показывает стабильный рост по многим отраслям. Предприниматель – это тот человек, который видит возможности там, где их не видят другие люди, да, и он видит возможности больше, чем рисков, поэтому он и инвестирует. Сейчас же вопрос и в сохранении средств, а не только в их приумножении стоит, в принципе-то, да. Самыми инвестиционно привлекательными в этом году в Татарстане стали Елабужский район Сылыбугой, Челны, Казань, Зеленодольск. Их руководству вручили награды, также отметили лучших инвесторов. Среди них китайские и турецкие компании. Большая заслуга в позиционировании Татарстана у СМИ. Лучшей телевизионной площадкой стал наш телеканал ТНВ. Нравятся здесь транспортные условия, очень хорошие, и здесь базовые функции, все есть. То, что нам надо, все здесь есть. Татарстан является некой площадкой или окном, через которое Россия взаимодействует в том числе и с исламским миром. И здесь Татарстан провел большую работу. Председатель Госсовета Республики Фарид Мухамедшин находится в Москве, где участвует в заседании Совета законодателей России при Федеральном собрании. Основными темами стали модернизация инфраструктуры ЖКХ и обращение с твердыми коммунальными отходами. От этого напрямую зависит качество жизни россиян, об этом заявила Валентина Матвиенко. Нехватка контейнерных площадок, спецтехники, реализация мусорной реформы. Решить эти вопросы призваны законопроекты, которые уже внесли на рассмотрение парламентариям. В прошлом году Госсовет Татарстана
Татарстана направил в Госдуму инициативу о внесении изменений в федеральный закон об отходах производства и потребления. На проблемы в этих сферах, и трудностей здесь действительно немало. Они копились десятилетиями. И, на мой взгляд, сегодня у нашей страны есть и политическая воля, и возможности, и мотивация, чтобы шаг за шагом, наконец, разгрести эти авгиевы конюшни. Уголовное дело за вырубку на Архиерейском озере под Казанью. Быть или не быть? Жители Тырлашей добиваются наказания граждан, которые начали осваивать берега водоема. Читайте в интернет-газете «Реальное время». В России с марта 2025 года начнут изымать земельные участки, не используемые больше 3 лет. Новый федеральный закон поможет решить проблему заброшенных территорий. Он коснется собственников земли, сельхозназначения, дач, огородов, также участков под строительство жилья. Если вы купили такой участок до 1 марта, то вам дают 3 года для освоения. Если зарегистрировали после этой даты, закон для вас будет действовать сразу. Также возможны и другие изменения в законодательстве. С 1 марта юрлиц хотят обязать подавать документы в Росреестр только в электронном виде, а с 1 января ограничить продажу участков с неоформленными границами. Итоги деятельности управления Росреестра подвели сегодня в Казани. За последние 15 лет за несоблюдение земельных законов выписали штрафы на 279 миллионов рублей. Татарстанцы самовольно ставят заборы и строят сооружения на чужих территориях, используют свои участки не по назначению, вместо дома строят магазины. Отметили еще одну тенденцию. Сейчас в республике идет спад количества сделок на рынке жилья. Главная причина, которая повлияла на снижение количества проведения учетно-регистрационных действий и на заключение договоров купли-продажи и на первичном рынке, это, конечно же, увеличение ключевой процентной ставки Центробанка России. Главным достижением года научно-технологического развития в Татарстане стало появление одноименных госпрограмм и экосистемы. Об этом заявили сегодня в Академии наук Республики. Здесь во главе с Азгатом Сафаровым подвели итоги ее работы. Как отметили, для ученых 2024, как и в России, так и в Татарстане, ознаменовался большой перестройкой и оргработой. Появились стратегии и механизмы для достижения технологического лидерства. Ряд прорывных проектов представили и сегодня. До чего дошла научная мысль, увидел Дмитрий Аринин. Очень сильно повлияло, потому что дополнительное финансирование все-таки было оказано, есть возможности эти проекты развивать. Как говорят, такая финансовая подпитка нашим ученым дала более продуктивные результаты в космических исследованиях, работе над наноматериалами и изысканиях по созданию термоядерного реактора. Мирный термоядер для того, чтобы получать как можно больше энергии. То есть получается эффективность выше. И, конечно, пока до сих пор проблема управляемого термоядра до конца не решена. Но для того, чтобы решить, как раз такие проекты существуют. Свои достижения сегодня представили все отделения Академии наук. Они охватывают все сферы нашей жизни. Так идут исследования по адаптации растений к изменениям климата, создаются цифровые двойники транспортных систем Татарстана, гуманитарии продолжают работы по истории татарского народа. Институт также реализует большую научную программу «Татары на службе Отечества», посвященную изучению вклада татарского народа в становление, развитие и защиту рубежей российского государства, что особенно актуально в свете СВО, а также преддверии празднования 80-летия победы в Великой Отечественной войне в 1925 году. Один из лучших в стране. Такую оценку дали федеральные чиновники, российские ученые на прошлой неделе региональному учебнику истории нашего края. В этом году в Татарстане прошло более 130 крупных мероприятий, посвященных фундаментальным исследованиям и прикладным проектам. Академия наук координирует работу всего научного комплекса Татарстана. По научно-технологическому развитию республика входит в число регионов-лидеров. По последнему федеральному рейтингу она 3-я после Москвы и Санкт-Петербурга. Об ее значимости в масштабах страны говорит тот факт, что в открытии кампуса мирового уровня Высшей школы нефти в Альметьевске и церемония закладки первого камня интегрированного научно-технологического центра «Сибур» холдинга в Казани принял участие глава нашего государства, президент страны Владимир Владимирович Путин. Завершение года научно-технологического развития не означает, что его цели и мероприятия уходят в прошлое. Напротив, они заложили начало нового этапа развития
научно-образовательный комплекс республики. Впереди у нас много серьезной ответственной работы. Как отметили, 24-й ознаменовался большой оргработой. В русле федеральной стратегии в республике запустили госпрограмму научно-технологического развития и в одноименную экосистему объединили все необходимые учреждения. У нас есть понимание по проектам, которые мы можем дальше масштабировать. У нас есть понимание по инструментам, которые сегодня есть, кроме программы научно-технологического развития. Это инвестиционно-вещественный фонд, Министерство студии, фонд Лобачевского, ну и другие инструменты, которые в какой-то части могут поддержать сегодня наших ученых. У нас есть понимание взаимодействия с зарубежными странами, есть структура, и сегодня у нас в Академии, так скажем, эта работа активизирована. Ученым республики сегодня вручили государственные награды. Как отметили, впереди их ждет большая работа. В России будет идти десятилетие науки и технологий. Дмитрий Аринин, Данил Филатов, ТНВ, Казань. В это воскресенье, 22 декабря, в эфире телеканалов ТНВ Татарстан и ТНВ Планета состоится 12-часовой телемарафон «С Новым годом, семья». Вместе с нашим каналом вся республика подведет итоги года семьи. С 9 утра до 9 вечера в прямом эфире в большой студии побывают более 50 семей и 100 детей. В преддверии самого семейного праздника зрители ждут волшебство, фокусы, подарки, звездные Деды Морозы и Снегурочки, Кашбабая и Куар-Козлара, а также музыкальные новогодние сюрпризы. В этот день наш телеканал будет на связи со всей республикой. Запланированы прямые включения из районов. На связь выйдут наши коллеги с Волгорадиуса. В прямом эфире ТНВ пройдет парад Дедов Морозов, а в конце дня назовут победителя – народного волшебника республики. Его будут выбирать телезрители в нашей группе ВКонтакте. Интернет-аудиторию ждут в социальных сетях канала. Сегодня в Госсовете депутаты фракции КПРФ подвели итоги работы. Хафиз Миргалимов рассказал о том, что было сделано. Провели 8 заседаний, 2 пресс-конференции, круглый стол и рабочее совещание. В республиканские инстанции направили 115 депутатских обращений, рассмотрели 255 наказов избирателей. Есть там сложные вопросы, которые требуют федерального уровня, регионального уровня. Нам необходимо обратить внимание на законодательные инициативы. Завершился второй этап акции «Охота за легендой» от Таиф НК АЗС. Больше 2000 призов разыграла сеть автозаправочных станций среди своих клиентов. Кому достался новый автомобиль и что еще можно выиграть, расскажем далее. Поздравляю вас! Едете на здоровье! Ключи от новой Нивы сегодня вручили Ларисе Васильевой. Именно ей достался главный приз второго этапа акции «Охота за легендой». Победительница приехала вместе с супругом из Нижнекамска. Оба больше 5 лет заправляются на Таиф НК АЗС. За всю свою сознательную жизнь ни разу не выигрывала ничего. Но, видимо, вот настал мой день, все доступно оказалось. Просто надо было заправляться. Первую Ниву легенд в октябре выиграл казанец Дамир Софиулин. Забрать последнюю, третью есть шанс у каждого. Для того, чтобы принять участие, необходимо приезжать на АЗС Таиф НК, заправляться, регистрироваться на сайте и верить в удачу. И обязательно всем повезет. Во втором этапе акции среди клиентов разыграли больше 2000 призов, в том числе 10 сертификатов на топливо номиналом в 10 тысяч рублей. У меня всего 4 купона было. И у меня получилось вот выиграть. Я очень рада этому. Спасибо заправке и тем, кто организовал розыгрыш. Позвонили. Сначала не поверил, что это. Думал, какой-то этот розыгрыш, а действительно вот выиграл. Начался третий этап охоты за легендой. Итоги подведут в феврале. Для участия нужно заправляться в сети АЗС Таиф НК с использованием карты «Альтернатива» и «Альтернатива такси» и регистрировать чеки на сайте акции. Подробности на taifazs.ru. Елка мэра зажгла огни в Набережных Челнах. Новогоднее мероприятие посетят 8 тысяч юных жителей Автограда. Это отличники учебы, активисты, дети участников СВО и других социальных категорий. С наступающим праздником ребята и их родителей поздравил мэр города Наиль Магдеев. Новогоднее настроение подарил Русский драматический театр «Мастеровые». Актеры показали гостям спектакль «Буратино». Пожелаем, чтобы новый 2025 год принес бы новые успехи вам. Мы хотели бы видеть вас победителями республиканских, всероссийских олимпиад. Хотели бы с вами почаще встречаться,
награждать вас, благодарить ваших педагогов. Я не в первый раз, почти каждый год езжу, от школы. То, что отличница и так далее, активисты. Я обрадовалась, что школу прогуляю и схожу на елку мэра. Это были новости Татарстана. Еще больше информации в нашей группе ВКонтакте и Телеграм-канале. Сейчас прогноз погоды с Амирханом Калимуллиным. До встречи в 21:30. Говорят, под Новый год случаются чудеса. Волшебные скидки в жилом комплексе «Алтын-Яр» до 700 тысяч рублей. «Алтын-Яр» – счастье быть дома. Звоните 216 68 68. Флориаль – центр цветочной моды, царство изысканности и красоты. Свежие цветы, стильные букеты и композиции с учетом последних трендов флористической моды. Подарите цветы и с ними ощущение счастья от Флориаль. Мы уже 8-й раз в Фармленд за лекарствами приходим, мы столько не болеем. Тихо ты, не видишь, какие подарки за покупки? Во всех аптеках Фармленд вас ждут новогодние подарки за покупки. Не расслабляйся, завтра еще придем. В этот Новый год Центрофинанс поможет поздравить вам близких. Получите деньги в офисе с одобрением до 90% на подарки любимым. А еще гарантированный подарок для вас. Ждем в офисах Центрофинанс. Новогодние чудеса в Гемотест. Анализы со скидкой 25%. Полезные подарки и приятные сюрпризы. Вот мама и Светка, что видят разметку, которой расчерчена зеброю метка «Дорога», что надо сейчас перейти. А это водитель грузовика, что остановился у знака, пока мама и Светка пройдут по разметке, которой дорога расчерчена метко, и скажут спасибо знаком кивка. Так делают все, кому жизнь дорога. Возьмите за правило вы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. Качественный оцинкованный забор из 3D-сетки с полимерным покрытием прослужит не менее 30 лет. ДАИС – комплексное решение для любых объектов и отраслей. Я люблю этот город, здесь я счастлив и молод. Я в Казани, и все хорошо. Я люблю этот город, здесь я счастлив и молод. Я в Казани, и все хорошо. Весь мир в одной газете. Читайте «Казанские ведомости». На лишние траты тебя мы не подначиваем. Телекарта говорит, смотри, не переплачивай. В новогодней суете так ценно, чтобы нам напомнили о важных делах. Слушайте, а это действительно удобно. Точно. Пойду оплачу. С наступающим. Татэнергосбыт. Мы рады напомнить вам о важных делах. Здравствуйте! В студии Амирхан Калимуллин. В Татарстане в предстоящие сутки станет чуть холоднее, осадков станет меньше. Подробнее после полезной информации. Изготовление любой корпусной мебели от Данил Мастер по вашим размерам. Только в декабре при заказе кухонного гарнитура мойка, при заказе шкафа брючница в подарок. Узнайте подробности по телефону в Казани 2 167 166. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Арске, Высокой горе и Зеленодольске будет облачно. Местами пройдет снег. Температура днем 3-4, ночью 7-10 градусов мороза. В Буинске, Камском устье и Дрожжином пасмурно. Повсеместно снег. Температура днем минус 2-3, ночью минус 10-12. В Чистополе, Черемшанах и Новошишминске облачно. Пройдет снег. Температура днем 2, ночью 5-7 градусов мороза. В Нижнекамске, Менделеевске и Актаныше будет пасмурно. Ожидается снег. Температура днем 2-3, ночью 6-7 градусов со знаком минус. В Альметьевске, Азнакаево и Бугульме облачно. Снег. Температура от 1 до 3 днем и от 4 до 6 ночью. Банк Аверс рад поздравить вас с наступающим новым 2025 годом. Пусть он окутает вас любовью, заботой и добром. Подарит самые чудесные мгновения, хорошие новости и яркие события. Берегите себя и своих близких. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка,
Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. В туристических городах республики тоже без прояснений. В Свежске минус 4 градуса днем и минус 10 градусов ночью. Будет облачно, без осадков. В Болгарах облачно, снег. Температура днем минус 2, ночью минус 10 градусов. В Елабуге облачно, снег. Днем 2, ночью 6 мороза. Эмис – производитель натуральных напитков премиум-класса. Входит в список 100 лучших товаров России 2023. До 15 января акция. Вторая бутылка Эмис в подарок. Эмис – вся сила и польза темных сортов винограда в одном напитке. Эмис – природный источник здоровья для всей семьи. Богат витаминами и полифенолами. Эмис создан для тех, кто ценит качество. Благодаря богатому природному составу Санчи дает энергию, нормализует сон, укрепляет иммунитет, помогает при головных болях и хронической усталости, способствует профилактике множества заболеваний. Недаром его называют сокровищем китайской медицины. Хорошая новость. Только 20 декабря в аптеках Фармленд скидка на Санчи 20%. Телефон 8 927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. В Казани будет пасмурно, ожидается снег. Температура днем минус 2, ночью минус 8 градусов. Атмосферное давление низкое, оно составит 738 мм ртутного столба. Ветер северо-западный около 3 метров в секунду. Влажность 87%. Магнитное поле Земли спокойное. Это все о погоде. Удачи в делах.